хороша природа. О том, как хороша природа, не часто говорит народ. Под этой синью небосвода, над этой бледно-синей вод. Ни о закате, ни о зыбе, что серебрится вдалеке. Народ беседует о рыбе, о сплаве леса по реке. Но глядя с берега на крутого, на розовеющую гладь, порой одно он скажет слово. И это слово — благодать.